Друзья, привет всем! Камри, 8-й год, 176 тысяч пробег. Ролики родные еще стоят, помпа родная. Слышим, да, какой звук появился? Начал потихонечку себя проявлять. Вчера вечером уже прям вот сильно вот так вот слыхать было. Вот. Я испугался, думаю, все, двигателю хана. Вот. Думаю, или это муфта Vivitec, либо балансирные валы. Но думаю, вот смотрите, ролик натяжной ослабляю, звук становится меньше. И думаю, что это помпа разваливается. По-хорошему бы скинуть ремень и завести без ремня, чтобы у нас помпа не вращалась, крыльчатка. Вот. И тогда уже послушать. Вот раз, полная натяжка пошла, звук выраженней стал. Не знаю, камера передает или нет. Вот сейчас это зашелестел у нас ключ, об ролик трется. Вот сейчас опять ослабил маленько, стук меньше стал. Короче, надо ехать, наверное, куда-то на СТОху, чтобы по нендоскопам послушали. Но сдается мне, ну я надеюсь, во всяком случае, что это помпа. Это наименьшее попадалово будет, и не такое страшное, как с балансирными валами и с муфтой. Прикладывал арматурку послушать, но что-то толку мало от арматурки. Попробую еще сейчас. Оп, видите? Звук сильнее стал, выраженнее. Нехорошо. Надо устранять эту проблему. Итак, друзья, слушаем, как сейчас работает двигатель. Да? И как работал до этого. Это я уже выехал с ремонта. Все мои подозрения оправдались. Это была помпа. Так кошмарно стучала. Вот. И напугала меня очень-очень сильно. Но, еще раз повторяю, это была помпа. Возможно, это видео будет кому-то полезным. Вот. Кто-то его посмотрит, сделает выводы. Помпа, друзья мои. Сейчас заглушу машину, покажу, где она находится. И расскажу коротко, как это продиагностировать. Смотрите, вот это у нас помпа. Ее заменили. Продиагностировать как можно. Вот это у нас натяжной ролик. А вот это крепежный болт натяжного ролика. Так вот, сам ролик у нас вращается на заведенном двигателе, понятно это, да? А болт, которым мы затягиваем натяжной ролик, он не вращается. Болт этот на 14. На заглушенном двигателе накидываем сюда ключ накидной на 14. Вот, ключ у нас получается вот таким вот образом торчит. Двигатель заводим. Слышим вот этот грохот, который был. Вот. И на заведенном, на работающем двигателе ослабляем натяжной ролик. Ослабляем натяжной ролик. То есть мы расслабляем ремень. Все. И вот этот грохот уходит. Соответственно, делаем вывод, что это помпа. Другие ролики, они будут не греметь. Это то он гремел, да, послушайте, как на видео было. А если у вас, допустим, шкив генератора, или натяжной ролик сам, или еще что-то, то будет немножко другой звук. Вот. Далее глушим двигатель. Опять накидываем ключ. И на заглушенном двигателе
ослабляем натяжение ремня и просто-напросто подсовываем руку и вращаем помпу. И будет слышно нам, как она шуршит. Шуршит либо гремит. В моем случае она как бы слегка подгромыхивала. Вот. Сейчас я сяду в машину, на улице жарко, расскажу, что именно я поменял, сколько по времени это заняло и в какую сумму все это обошлось. Итак, друзья, рассказываю, сколько удовольствия обошлось в общей сложности. Помпы, очень большой разброс цен. Я не буду сейчас заострять внимание, какую я помпу купил и именно за сколько. В общем, я купил помпу саму, сразу ремень заменили. Вот, ремень у меня, который поменяли, 76 тысяч прошел, я его на 100 тысячах менял, прошел 76 тысяч. Поставили новый ремень. И поменял я полностью в системе охлаждения антифриз. В общем, скажем так, запасные и расходные материалы обошлись в общей сложности в 7 тысяч рублей. И сама работа получается по замене помпы, снятие и установка, соответственно, нового ремня и замена антифриза. В общей сложности получилось 4000 рублей. Вот. В общей сложности у нас вышло 11 тысяч рублей. Данная сумма у нас актуальна на середину июля 2023 года. Помпу я поставил не оригинал, сразу скажу, на оригинал ценники, разброс цен большой и очень высокая, но поставил очень хороший дубль. И мне сделали очень хорошие скидки. Скидку сделали на ремень, скидку сделали на помпу. Единственное, на антифриз не было скидки, потому что я выполнял все работы у них при магазине СТОшка или наоборот при СТОшке магазин. И у них вот в наличии были запасные части. В общем-то, проделанной работой я доволен. Результат вы слышали и видели, да? Вот, этот стук ушел, двигатель шепчет, отлично все работает. До дома вот я доехал, порядка около километра, наверное. Если пешком идти полкилометра по прямой. Да не, километра полтора, наверное, в объезд я проехал. Все нормально работает. Вот, машину припарковал. Утром посмотрю, чтобы не было потеков, чтобы нигде не бежал антифриз. Но, естественно, на СТОхе все проверили. Вот, нигде ничего не бежало. Но утром я обязательно еще обращу на это внимание. Вот, при необходимости антифриз у меня остался еще. Я его долью, если надо будет. Вот, а на данный момент пока я полностью доволен. И самое главное, то, что ничего серьезного, по сути дела. Ну, помпа в основном на этих двигателях в районе 150 тысяч километров пробега, они уже помирают. Плюс-минус у кого-то больше. У меня вот померла на 176 тысячах. Ну, сами видите, да, наблюдаете сейчас, какой пробег у меня. Так что вот так. Вот, возможно, эта информация кому-то пригодится. Всем пока.